Приветствую вас, дорогие друзья, вы на канале Реальный Французский. Этот видеоурок будет посвящен ремесленничеству, то есть тем занятиям, которыми французы занимаются в течение всей своей жизни, занятиями, которые делают французов великой нацией, которые на маленьком клочке земли в сравнении с необъятной Россией, например, от 5 до 6 мировой тверди, смогли сделать что-то совершенно потрясающее на уровне культуры, и это проявляется буквально у каждого. В этом видеоуроке вы увидите, как французы на примере маленьких лавочек, маленьких домиков, маленьких своих собственных заведений, где они что-то выделывают, что-то творят, чем-то промышляют и это продают, собственно, ручно творят историю Франции и по сей день. Но само существование термина, которое стоит за тем или иным названием той или иной лавочки или того или иного магазина, уже говорит о необходимости создания этого термина. Следовательно, так часто в обиходе используется какое-то выражение, что оно закрепляется в языке и используется повсеместно. Удачного путешествия! Bon voyage! Но до того, как мы перейдем к уроку, пару слов об особенностях взаимодействия наших культур. Тоже с картинками, конечно. Русский язык заимствует слова, которые обозначают то, чего в русской культуре нет. Ну, то есть, если русский сигарету, например, никогда и думать не думал носить в какой-то особой специальной металлической штукатулке, то он со всей необходимостью заимствует слово «портсигар» у тех, кто придумал это явление, этот феномен, эту новую, бытовую, осязаемую реалию. У французов. Ну, был в Париже, знаете ли, и видел, господа, такую штуку, закачаешься, называется кашне. Теперь зимой обвязываться буду по самый нос. Так сейчас модно, французы такое носят. Называют спрячь нос. Или кашне по-ихнему. Многие вот такие вот, друзья, побрякушки цивилизации появились в русском языке очень давно. Никого не удивишь словами копии, факсы, телеграф, планшеты, пальто, сувениры, прочие круассаны, багеты и далее горизонтальная восьмерка, если вы понимаете. Некоторые, наоборот, появились в обиходе относительно недавно, после падения железного занавеса. Ну, мы же не будем сейчас говорить, например, торговец шоколадом. Мы легко так используем слово шоколадье, сомелье, разные другие. Однако, подчеркну, большая часть таких штук еще не пришла в русский. Да что там, даже в московский. Известно, что Москва вообще находится на передовице, на гребне лексических заимствований реалий Запада. И поскольку французы обменивают нам вот таким вот образом уже исторически свои новшества, удобной жизни и цивилизованного быта на наши полезные ископаемые, на углеводороды, то в месте, где я живу, в Москве очень часто можно услышать не гренки, а крутоны, не булочка, а бриош и даже пан. Хотя в чем есть польские поляки и паны мне непонятно, надо было бы сказать пен все-таки, логичнее было бы, так как это п, носовая н, пен, хлеб. Ну ладно. Однако русским людям, где бы мы ни жили, пока еще очень далеко до того, чтобы нуждаться вот в таком разнообразии слов, обозначающих житейские реалии, в каком нуждаются французы в своей каждодневной жизни. Антиб, курортный городок, известен скорее яхтенным портом, чем многообразием лавочек-сервисов для повседневных нужд. Отправившись туда, я за полдня нащелкал, думая об уроке, который вы сейчас слушаете и будете смотреть, 77 фотографий. Картинки произнесу вам по-французски по 2 раза, чтобы вы услышали, как все это корректно произносится. Повторяли за мной и научились одновременно произносить и читать, а заодно и отчасти познакомились с безбрежно широким ассортиментом названий, к которым француз прибегает в своем обиходе, когда речь заходит о простых делах, постоянных, насущных или неотложных. Pharmacie du Palais. Pharmacie du Palais. Droguerie. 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 L'épicerie. L'épicerie. Les produits frais, les boissons. L'épicerie. Épicerie. Tchaïka. Épicerie. Tchaïka. Bar de la dégustation. Bar de la dégustation. Les puces de Nice. Les puces de Nice. Les puces de Nice. Rue Georges Clémenceau. Rue Georges Clémenceau.
встречается так часто во всех городах Франции, что иначе как Клемансо, как Ленин назвать нельзя. Ветеринарная клиника. Клиник. Ветеринар. Внимание, чтение. Distillerie idéale. Distillerie idéale. И по-русски как-то тоже специфически звучит. Господа торопятся. On est pressé. On est pressé. Prêt à porter. Homme, femme, enfant. Prêt à porter. Prêt à porter. Joaillier. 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 La tapenade. La tapenade. Такое провансальское блюдо с анчоусами, маслитами и каперсами. La tapenade. Découpe de mousse tapissier, décorateur, céleri, marine, médical, moto. Découpe de mousse tapissier, décorateur, céleri, marine, médical, moto. Bagagerie. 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 Bijouterie, céderie. Bijouterie, céderie. Bijouterie. Maçonnerie, carrelage. Maçonnerie, carrelage. Maçonnerie, carrelage. Papeterie, plein ciel. Papeterie, plein ciel. Croque-à-tout. Есть известно croque-madame, croque-monsieur, разные варианты. Croque-à-tout. Librairie. Librairie. Maroquinerie, bagagerie. Maroquinerie, bagagerie. Charcuterie. Charcuterie. Bœuf. Pâtissier, chocolatier. Pâtissier, chocolatier. Pâtisserie, viennoiserie, sandwicherie. Pâtisserie, viennoiserie, sandwicherie. Confiserie. Confiserie. Rôtisserie du Palais. Rôtisserie du Palais. Carterie, cadeau. Carterie, cadeau. Carterie. Librairie religieuse. Gourmandine. Gourmandine. Viennoiserie, salade sandwich. Larganier. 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 Librairie papeterie. Librairie papeterie. Librairie. Herboristerie. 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 Laiterie. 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 Lutherie. Lutherie. Ça s'en va lutte. Lutte. Atelier de reliure. Atelier de reliure. Atelier de reliure. Couture. Couture. Les opticiens mutualistes. Les opticiens mutualistes. Camailleux. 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 Menuiserie. Marine. Menuiserie marine. Menuiserie marine. La fougasserie. La fougasserie. Boucherie du lycée. Boucherie du lycée. Boucherie du lycée. Palais immobilier. Palais immobilier.
fleur de jade, fleur de jade, fleur de jade. Point, ongle, manucure, pédicure, point, ongle, point, ongle. Coutellerie du vieil Antibes, coutellerie, coutellerie. Optique, Franquin, optique, Franquin. Salon de coiffure, salon de coiffure, salon de coiffure. Retouche, retouche, retouche. Brasserie, brasserie, salon de thé, glacier. Brasserie, crêperie, glacier, salon de thé. Les ponchettes, les ponchettes. Les ponchettes. Vannerie, vannerie. Vannerie, vannerie. L'antiboise, l'antiboise. L'antiboise. Achat, vente, estimation, partage, succession. Succession, partage, estimation, vente, achat. Réfection de coussins, de fauteuils en mousse ferme. Bultex. Blanchisserie, teinturerie. Blanchisserie, teinturerie Dal Pozzo. Glacier, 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 glacier. Psychologue, psychothérapie, psychanalyse, psychologue, psychothérapie, psychanalyse. Reprographie, reprographie. Poissonnerie, poissonnerie, poissonnerie. Cordonnerie, cordonnerie, cordonnerie. Sandwicherie, sandwicherie, sandwicherie. Quincaillerie, quincaillerie, quincaillerie. Sophrologie, sophrologie, sophrologie. Vin spiritueux mousseux, vin spiritueux mousseux. Souvenir, souvenir, galerie de poche, souvenir, galerie de poche. Le passe-plat, le passe-plat. C'est pas le cliché, hein, c'est le passe-plat, attention. Miroiterie, vitrerie, menuiserie aluminium. Miroiterie, vitrerie, menuiserie. Conserverie, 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 la Belle-Îloise. Rue des Ponchettes, rue des Ponchettes. Dermo, dermo. Toilettage, toiletage, toiletage. Fax et copie. Fax et copie. Artisan plombier, artisan plombier, artisan plombier. La chapellerie, la chapellerie, la chapellerie. Esthétique du cheveu, esthétique du cheveu.